Здравствуйте, уважаемые зрители и уважаемые подписчики. Спасибо, что вы включили и решили посмотреть это видео. Хочу рассказать о новом приобретении. Вот таком секатор с храповым механизмом от торговой марки Днепром. По порядку. Назву я видео «Большая бочка меда и малюсенькая ложечка дегтя». Сейчас расскажу, почему и как. Началась активная обрезка деревьев. Деревьев у меня много. И, к сожалению, не только плодоносящих, а и таких сорных, но которые надо периодически подрезать. В общем, расчищать. Обрезок много. Каждую весну такие кучи нарезаю, что... и когда-то лет 15 назад, закручивая столистую проволоку, пятерку плоскогубцами, я неловко повернул кисть и хрустнуло там. В общем, больше месяца болело оно, с тех пор где-то чуть перенапрягу руку, и оно дает знать, старая травма. Вот и сейчас резал я секатором обычным, обводным, острый, хороший секатор, прекрасно меня он устраивает, но где-то нажал, повернул, хрусть, и я понял, что до конца сделать обрезку, которую надо сделать довольно быстро и срочно, я уже с травмированной рукой не смогу. Левой я тоже не могу резать активно, потому что тоже там были травмы, но дело не в том. Вспомнил я свой опыт пользования кратковременной храповым секатором. Мне несколько раз приносили или на ремонт, а большей частью для заточки. И несколько лет назад попался мне на заточку секатор, которым человек резал виноград на шпалере из стальной проволоки и неловко попал несколько раз на эту проволоку. Чуть-чуть выкрашилось, чуть-чуть замин был, я ее подточил и пошел попробовать, как он режет у себя. Попробовал и сразу не очень понял, как им пользоваться, но быстро освоился и понял, что вещь удобная и в своем роде как уникальная. Это наследие, наверное, дяди Архимеда, который сказал: дайте опору, я поверну весь мир, придумав рычаг. Выигрываем в скорости, проигрываем в силе, и наоборот, выигрываем в силе, проигрываем в скорости. Обычным секатором мы режем за одно движение, соответственно, прилагаем усилия максимально возможные в этом движении. До определенного момента это делать легко, если ветка толстая, и, к примеру, вот груша, она очень твердая древесина, вот такой диаметр уже, миллиметров 15, резать уже тяжело таким секатором, особенно если болит рука. Этот же работает по другому принципу. Он перерезает за 3 или 4 раза. То есть мы делаем движение одно, он врезается в материал, делаем еще движение, еще, и отрезается. Благодаря этому, что усилие растянуто как бы во времени и пространстве на 3 или 4 движения фактически, мы прилагаем в 4 раза меньше усилий при каждом нажатии. Это очень сильно облегчает работу этим инструментом, хотя несколько удлиняет во времени, но зато руки не болят, не сломаете вы секатор при чрезмерной нагрузке, потому что у нас никто не меряет веточки, какие режут. Давят двумя руками, пока что-то лопнет. Или ветка, или рука, или секатор. Попадались мне и такие инструменты, полностью лопнутые. Что вы сделали? Да давили двумя руками. Ну вот. На этот не надо двумя руками давить. Посмотрел я на сайте Днепром, 306 гривен он стоит. Сумма не большая, в общем-то. Заказал, приехал он быстро, я его на почте забрал, посмотрел, все на месте, не проверял на новой почте, когда забирал. Приехал домой, давай быстренько им пользоваться. Он был, соответственно, в таком положении. Начал ее открывать, что-то не получается у меня. Начал сдавливать, еле сдавив, я ее с трудом открыл, увидел следы пластмассы оранжевой на вот этом крюке, который именно заходит под фиксатор при закрывании. Понял, что-то тут не так. Давай закрывать заново, пришлось насколько сильно его сдавливать двумя руками и продвигать этот фиксатор, чтобы он закрылся. Что понял я, надо делать что-то. Написал, правда, Днепром на их Viber, что вот получился казус, небольшой косячок, я его сам устраню, но человек, который не сможет это, например, сделать, купит и будет маяться. Все-таки проверяйте, пожалуйста, перед отправкой. И я же попросил оператора, с которым связывался, проверьте, пожалуйста, перед отправкой на работоспособность. Сюда же входит и проверка на закрывание
Не знаю, как они проверяли или нет, но прислали мне секатор, который закрыть и открыть почти невозможно. При том, чтобы закрыть, я сжимал ее настолько сильно, что уже внутри что-то потрескивало. Если это делать раз 10 или 20, он бы просто сломался где-то. Ну, эту всю неприятность я устранил за 5-10 минут. Взял бормашину, маленький абразивчик, кругленький камешек, подточил, потом попробовал обычным надфилем поточить. И оказалось, что сталь действительно тут может и не СК-5, может и СК-5, как написано, но высокоуглеродистая, твердая и хорошая сталь. Даже это было видно по снопу искр. Так что спасибо, они обманули. Сталь действительно качественная. И это я убедился уже третий день им обрезая, нигде ни заминов, ни скольчиков, ни затупления, ничего не видно. Прекрасно режет. Ну, это я все устранил, подточил, подогнал. Все теперь закрывается и работает четко. Ну, не каждый сможет это дома сделать. Подравнивать пришлось алмазным надфилем этот крючок, потому что обычный ни напильник, ни надфиль не берет. Сталь очень твердая. Вот такая малюсенькая ложечка дегтя. В целом секатор прекрасный, своих денег стоит за глаза. Работать приятно, легкий, какой-то дюралевый сплав, я надеюсь, он прочный, прослужит долго. Резал я уже ветки, которые смог перерезать, где-то максимум 22 миллиметра было. Ну, груша вот такая, самая толстая, которую я обрезал сегодня ветки. Тут миллиметров, наверное, 17. Уже он с напряжением работает, и боюсь я более толстые из очень твердой древесины не резать ветки. И советую вам, если вы купите любой храповый секатор, какой бы он ни разрекламированный был, не навороченный, все-таки тут рычаг во всех моделях, он примерно одинаковый, соотношение ножа, рычага и ручки. Если ручка вот такая, длинная, да, там можно за концы сжать, тут усилия будет больше. Такие все модели примерно режут одинаковые диаметры, в зависимости от качества заточки, от материала ножа. Может чуть меньше, может чуть больше, но больше 20 миллиметров лучше не резать. Пишет производитель 20 миллиметров, вот и режьте 20 миллиметров. Все толще, вот есть пилы, или сделайте самодельную из полотна от лобзика и режьте себе с удовольствием. Сейчас покажу, как он работает. Работает замечательно. Мы берем веточку, делаем одно движение, 2, 3, 4. Прекрасно перерезает, замина почти нет снизу, потому что тут сделано, вот этот секатор Днепром отличается от многих секаторов тем, что на ней, на нижней вот этой крюкообразной поддерживающей штуке, губе или как крюк, как оно называется, поддерживающая площадка, догадались китайские инженеры или какие тайваньские, как написано, не делать зазубрины, они даром не надо тут совершенно. Крюкообразная форма предупреждает соскальзывание, оно не выскользнет никак отсюда. Зачем делают на секаторах эти насечки? Исключительно для того, чтобы раздавливать кору. То есть глупо это, не надо их. Если вы видите секатор с насечками, лучше его не покупайте. Посмотрите видео в интернете, показывают, где люди работают от секатор, в котором крупные насечки снизу, он всегда раздавливает кору. Потому что площадь давления этих зубцов маленькая на кору, и она обязательно раздавится. Вот более толстая часть. Не торопиться, и все перерезает. Ну, что-то поскрипывает, конечно, на груше. Орех, яблоня 22-25 миллиметров я даже резал, и режется прекрасно. А груша очень твердая. Очень твердая алыча, абрикос, шелковица. Вот эти деревья лучше большие диаметры пилить пилой. Вот таким секатором резать уже это мучение одно. И секатор можно поломать и руку. И он для маленьких обрезок режет маленькое, все хорошо. Кстати, это режет прекрасно тоненькие ветки за одно движение и вообще не оставляет никаких заминов. Обрезать на кольцо прекрасно можно. Там на полмиллиметра, может, больше остается, ну на миллиметр, не больше, чем от обычного одного секатора. Пенечек. И зарастет, я думаю, ну все прекрасно, потому что срез чистый и хороший. Еще понравилось мне, что нож обоюдоострый, фаска снята с обеих сторон, точить его будет легко, даже не разбирая. Так что впечатление только положительно о секаторе об этом.
Если будете задуматься о выборе, можете покупать смело. Ну, лучше, конечно, попросить, если в интернет-магазине, чтобы действительно проверили все. Если в обычном магазине, проверьте сами, как работает все. Просмотрите, ровно ли симметрично расположены детали в механизме, и покупайте, не пожалеете. Мне он понравился очень. Спасибо Днепроэму за вот такой инструмент. Также хочу им спасибо сказать за присланные вот биты взамен купленной ранее мне вот такого наборчика, где одна бита оказалась немножко сыровата, начала подминаться. Я позвонил, сказал, сразу отреагировали, прислали бесплатно вот замену. Прекрасно. Я уже попробовал аккуратненько, все работает, все хорошо. Я их использую вот такой самодельной ручкой битодержатель. Очень удобная, кстати. Вот если Днепроэм бы озадачился и выпустил такого рода вещи, я думаю, они пользовались бы спросом и уважением среди самодельщиков. Обычные держатели и отвертки все имеют толстые довольно рукоятки, которые крутить вот таким образом быстро неудобно. Им и удобно закручивать, откручивать, где надо прилагать усилия большие, а это при разборке всяких изделий из пластика, где усилия большие не надо, оно маленькое, удобно очень крутить, закручивать, компактненькое, с дюраля сделано, в домашних условиях, без станков, без никаких, в общем-то, используя только электродрель и желание. Можно ее сделать из прочного пластика, захотел бы Днепроэм, сделал, и думаю, купили бы люди с удовольствием. Ну вот, собственно, и все. Удачи вам, урожаев, берегите от травм руки и всего самого себя, потому что травмироваться легко, а потом это остается на всю жизнь. Если вы чувствуете, что усилия уже чрезмерные при работе любым инструментом, каждый из нас это ощущает, прислушайтесь к себе и не перенапрягайте ни инструмент, ни себя. Лучше чуть-чуть отложить в сторону, подумать и сделать это как-то более правильно. Вы сбережете здоровье, это самое ценное, что у нас есть. Всего хорошего, до свидания. Спасибо за просмотр.